Привет, мои хорошие! Это Вера, это Дайджест. Да вы и сами все знаете. Давайте скорее посмотрим, что там интересного случилось в мире ИИ. Компания Neuralink успешно имплантировала чип, позволяющий парализованным людям пользоваться цифровыми устройствами еще одному пациенту. У него, как и у первого, была травма спинного мозга. Пока 400 электродов имплантата работают исправно. Имя пациента компания не разглашает. В планах Neuralink вживить еще 8 чипов в этом году. Первый пациент, Нолан Арбо, после имплантации смог управлять компьютерной мышью силой мысли и использовать чип для общения и обучения. Однако часть электродов вышла из строя из-за иммунного ответа организма. Природу, как говорится, не обманешь. Ребята из Сбердевайсес представили умные колонки Sberboom Home и Sberboom Mini 2 со встроенным ИИ. Первая может управлять несколькими устройствами умного дома и работать без подключения к интернету. Вторая тоже обладает навыками домоводства, а еще новым динамиком. Если заскучаете, можно поболтать с виртуальным ассистентом, ведь в него встроили модель GigaChat. Если бы у папы дяди Федора были такие колонки, он бы точно не женился. OpenAI пополняет расширенный голосовой режим ChatGPT с гиперреалистичными аудиоответами GPT-4 Omni. Пока альфа-версия доступна небольшой группе пользователей ChatGPT+, но разработчики обещают расширить доступ уже этой осенью. От голоса Sky, который в мае возмутил Скарлетт Йоханссон, в компании отказались. Сейчас пользователям доступны 4 голоса на выбор – Juniper, Breeze, Cove и Ember. А за скорость и качество ответов отвечает GPT-4 Omni, которая сокращает задержки при разговоре и распознает эмоциональные интонации. Компания Perceptive из Бостона представила первого в мире робота-стоматолога с ИИ, задача которого – опиливать зубы перед установкой коронок. Механический Esculap справился с задачей за 15 минут вместо обычных 2 часов. Сначала робот сделал ОКТ-сканирование ротовой полости, а уже потом, по рекомендации ИИ, приступил к процедуре. Разрешение на массовое клиническое использование пророчат через 5 лет. Тогда пациентов ждет быстрый и безболезненный процесс лечения зубов. Звучит как мечта. Нейросеть Яндекс.Арт смогла восстановить архивные видеозаписи и кинохронику. Разработчики научили модель воссоздавать существующие детали, не придумывая новые, и успешно. С помощью ИИ была отреставрирована видеохроника Мосфильма и Российского государственного архива кинофотодокументов. Новые умения нейросети уже применили в сериале «Игры» о подготовке Олимпиады 80-го года, который вышел совсем недавно. Быстрее, выше, сильнее! Удалять с фотографий все лишнее теперь станет проще. Fine-Grain представил демо-версию ИИ Эластика на платформе Hugging Face. Он избавляет кадры не только от ненужных объектов, но еще и от их теней, отражений и других эффектов, которые они создают. Все, что нужно, загрузить изображение и указать в текстовом запросе, что требуется удалить. Разработчики обещают в скором времени выпустить инструмент, который сможет удалять фон вокруг объекта, оставляя его нетронутым. Как насчет того, чтобы дать вторую жизнь фоткам с бывшими? Стартап Black Forest Labs, основанный бывшими сотрудниками Stability AI, объявил о запуске семейства моделей генерации изображений Flux.1. Всего выпустят 3 модели. Flux.1 Pro для коммерческого использования, Flux.1 Dev для некоммерческого использования и более быстрая Flux.1 Schnell. Они построены на базе гибридной архитектуры и превосходят аналоги по качеству и точности. Только посмотрите, как ИИ справляется с прорисовкой кистей рук. Красивее только мои пальцы, это точно. Компания Hooty представила ИИ-подушку с эффектом памяти для борьбы с храпом. Она оснащена датчиками, которые отслеживают вибрации, частоту сердцебиения и дыхание спящего. Эти данные передаются на смартфон, а искусственный интеллект анализирует информацию в реальном времени и корректирует форму подушки, обеспечивая свободу дыхания. Стоит чудо-подушка $199, сейчас на нее доступен предзаказ. Поставки запланированы на октябрь, а пока продолжаем храпеть и наводить ужас на своих домашних. Не спать! Впереди самое интересное, если, конечно, подписаться на канал.
У нас тут много форматов, оставайтесь. И до встречи на том же месте.